Яковлевич Маршак. Сказка о глупом мышонке. Пела ночью мышка в норке. Спи, мышонок, замолчи, дам тебе я хлебной корки и огарочек свечи. Отвечает ей мышонок. Побежала мышкой мать, стала утку в няньке звать. Приходи к нам, тетя утка, нашу детку покачать. Стала петь мышонку утка. Ага, усни, малютка, после дождика в саду червяка тебе найду. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Бежала мышка-мать, стала жабу няньке звать. Приходи к нам, тетя жаба, нашу детку покачай. Стала жаба важно квакать. Ква-ква-ква, не надо плакать, спи, мышонок, до утра, дам тебе я комара. Глупый маленький мышонок отвечает из просонок. Нет, твой голос не хорош, очень скучно ты поешь. Побежала мышка-мать тетю лошадь в няньке звать. Приходи к нам, тетя лошадь, нашу детку покачай. И-го-го, поет лошадка. Спи, мышонок, сладко-сладко, повернись на правый бок, дам овса тебе мешок. Глупый маленький мышонок отвечает из просонок. Нет, твой голос не хорош, очень страшно ты поешь. Побежала мышка-мать, стала свинку в няньке звать. Приходи к нам, тетя свинка, нашу детку покачай. Стала свинка хрипло хрюкать, непослушного баюкать. Баю-баюшки, хрю-хрю, успокойся, говорю. Глупый маленький мышонок отвечает из просонок. Нет, твой голос нехорош, очень грубо ты поешь. Стала думать мышка-мать, надо курицу позвать. Приходи к нам, тетя Клуша, нашу детку покачай. Закудахтала наседка. Куд куда? Не бойся, детка, забирайся под крыло, там и тихо, и тепло. Глупый маленький мышонок отвечает из просонок. Нет, твой голос не хорош, ты так вовсе не уснешь. Побежала мышка-мать, стала щуку у няньки звать. Приходи к нам, тетя щука, нашу детку покачай. Стала петь мышонку щука, не услышал он ни звука. Разевает щука рот, а не слышно, что поет. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Побежала мышка-мать, стала кошку в няньке звать. Приходи к нам, тетя кошка, нашу детку покачай. Стала петь мышонку кошка. Мяу-мяу, спи, мой крошка. Мяу-мяу, ляжем спать. Мяу-мяу, на кровать. Глупый маленький мышонок отвечает из просонок. Голосок твой так хорош, очень сладко ты поешь. Прибежала мышка-мать, поглядела на кровать, ищет глупого мышонка,
мышонка не видать.